мы будем улучшать дом моего друга. У моего друга был пожар в доме, потому что ему молния попала в дом. Поэтому мы... О, Господи, да тут вообще дом есть. Но я так понял, это кузница. Тут вообще дом есть, потому что я не вижу дома. У него тут в инвентаре, походу, все его вещи. Кстати, почему? Он что, пол уже начал делать? Слушайте, хороший вариант. О, лава. Да, я чуть не упал, реально. Я чуть не упал. И упал. Вообще супер. Не. Я наоборот сломал. Так. Что тут камень? Ну что, камень не искал? Что я... Ё-моё. Господи, что он делает? Господи, какой у него странный, блин, этот зачем кирпич? Господи, ненавижу. Вот у него какой-то Майнкрафт реально странный. Или стрёмный, или шо с ним. Реально я не понимаю, что с ним. Ля-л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 я. Я долго так листать буду. Короче, дело к ночи. Я понял. Я тут не... Капец, я быстро нашел. Я быстренько нашел его. За секунду просто. Кстати, у нас сегодня день хорошенький. Такой хороший. Прям надо что-то построить. Так, получается вот так вот. Я смотрю, как пол расположен. Получается... ну, в принципе, я уже... Минуту. Нет! Так, смотрите. Меня просто позвали. Так, сейчас мы вот так вот возводим крышу. Кстати, мне потом надо будет полублоками сделать. Вот напишите в комментариях. Мне вот очень сильно интересно, сколько вы играете в Майнкрафт. Вот я, если честно, это получается у меня канал только полмесяца, а я играю в Майнкрафт уже как 2 года. Я просто реально, когда начинал играть в Майнкрафт, я не знал просто, как делать канал. Я много друзей просил, чтобы они мне помогли. Ну, как вы видите, я сам уже, когда начал смотреть разных ютуберов, я сам уже понял, что я сам уже сделаю. И, как видите, сделал. Так что я буду хорошим ютубером, это точно. Что я стены возвожу уже, капец. Мне сейчас надо сделать вот так вот досочки. Где досочки? Где доски? А где доски реально? Дерева нет, досок нет, капец. Как же... Вот. Господи. Я никогда больше не буду играть на версии друга. Вот реально, я скину вам эту версию в комментариях, попробуйте поиграть. Тут очень сложно. На моей версии я понимаю. Там все понятно. Я уже запомнил, где что лежит. А тут... Нифига не понимаю я здесь, потому что я не понимаю. Слушайте, так со стороны уже хорошо выглядит. Так, получается, мы сейчас... Что мы делаем? Я хочу сначала сделать крышу. Так что мы берем? Не, лучше сделаю эти. Потому что я не знаю, где полублоки находятся. Я не хочу их искать. Что вы пристали?
Я не помню, как расположено окна в кузнице компотика. Я честно не знаю. О, налет. Что это? А что за фигня? Эй-эй-эй-эй-эй. Что а что это? А что это? Что это? Не понял. В смысле рейд? Это шо? Это шо? Какой нафиг рейд? Чё, рейд начал в деревне? Мужики, мужики, мужики. Мужики, не надо, мужики, не надо. Мужики. Короче, я сейчас сделаю одну вещь. Я не знаю, у меня сейчас получится, потому что я ничего не понимаю. Не ори! Нормальная, мирная, вот. Вроде эти дураки должны пропасть. Да, пропали, и рейд закончился. Прикиньте, в этом Майнкрафте не жители, а миссия. Миссия, просто мышики. Мишки на ручке. Это чтоб проснуться и умыться пойти, да? Ну реально, что тут стоит этот? О, нам еще вот там вот, господи, гляньте на вот это. Просто вот так вот сразу меняем. А что мы меняем? И что мы еще будем? Ладно, потом пока сделаем. Вот так. И тут мы просто застраиваем. Вы, наверное, уже видели, как выглядит кузница романчика, компотика. Господи. А я не помню реально, ребята. Ребята, помогите. Пишите в комментариях, я вообще правильно кузницу делаю? Вроде 2 окна, и с этой стороны тоже 2 окна. Тут кровать, вот здесь окно, и вот здесь окно. Вроде правильно. Я не знаю, честно. Я боюсь. Вроде я все правильно уже сделал. Господи. А здесь я уже начал. Господи, я ненавижу эти литры. Я их просто сниму. Я реально не могу у них. Ёшкины картошкины. Глянь. У него алмаз есть. Потом заберу. Ну что, я же все-таки ему делаю что-то. А мне ж надо за что-то платить еще. Оп, оп. Ну я шучу. Это ему так, подарок. Только я не знаю, нафиг какой. Миша, блин, не да. А, это кузнец. Здорово, кузнец. Ты чё? А чё у тебя над головой изумруд лежит? Ля-ля-ля. Зачарованный меч нашел. Подожди, а как посмотреть, нашел меч зачарованный? Иди в баню, понял? Знаешь, что я тебе сделаю? Вали отсюда, пока мои глаза тебя не видят. И не оглядывайся. Ой. Ну, все равно говорю. Сейчас. Меня там позвали, сейчас я быстренько делаю, так говорится, ремонт. Сейчас, минуту, я отойду. Все, я пришел на место. Так, мы дальше строим. Оп, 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 оп. А теперь застраиваем. Оп, оп. Вы видели, как я поставил? У меня блок пропал, и я поставил быстро. Я даже не увидел, как он пропал. Та-ра-та-та, как же красиво. Господи, что это за стена? Вот уродская стена. Вот им. Чё это курица возле какой-то типа шахты заспавнилась? Вообще нормально? Я думаю, нет.
Вот так вот. И никто ничего не заметит. Фу-фу-фу-фу, холодно так, как? Ё-моё, да чё так холодно, мужики? Холодно, капец. Вот так вот все просто заделаем. О, так вот. А теперь вот. А дождь начался. Я еще крышу не сделала. У меня сейчас крыша валится, потому что я ее еще не сделала. Офигеть. И сейчас мы будем искать полчаса. А хотя нет, я знаю, где она может быть. Да-да, я все знаю. А, ну вот они. Я говорила, я все знаю. Подожди, где ты живешь? Да-да, ты, который сейчас смотрит это видео. Ё-моё, грамму гомонись. Вы, наверное, сейчас подумали, почему же ты не переключишь? У тебя же есть способность. У меня есть способность. А я не хочу. Я обожаю, когда дождик идет. Так. Сейчас мы будем... Я не знаю даже, что мы будем сейчас делать. Наверное, мы сейчас будем делать ступенечки. Наверное, мы сейчас будем делать ступеньки, потому что... Что ты мявкаешь, моя маленькая? Потому что нам надо сделать карточку. Вот подлагивает капец. Оп, оп. Я перешел в другую комнату. Так, теперь оп, оп. Оп, оп, ланцы, вообще красотища. Заходим, а здесь у нас уже уникальная будет дверь. Фиолетовая, мой любимый. Кстати, да, мой любимый цвет фиолетовый. Оп. Ланцы, какая красота. Господи, Михай. Вот я сейчас достану одну вещь, и вы скажете. Напишите в комментариях. Вы смотрели, вот я сейчас проверю даже, вы смотрели этого, как его, я забыл уже, как, компота. Куда ставится? Вот сюда, как в деревне в кузнице, или вот сюда? Пишите в комментариях, я даже подожду. Так, раз, два, три, оп. Конечно же, вот сюда. Еля-маля-нура Куранара Курамуна. Господи, нам еще и нам еще интерьером, я хотел сказать, заниматься. Мне уже стрёмно что-то им заниматься. А где стекло? Достали уже. Ну, смотрите. А я люблю фиолетовый, значит, это понятно. Я говорю, смотрите, буду выбирать. Это понятно, я люблю фиолетовый, значит, фиолетовый. Кстати, кто смотрел последнее видео Компота, он там делал, по-моему... Не последнее, нет. Последнее, он там делал штуку у Эндермена. Делал ему ремонт. Там были, кстати, такие же оконья. Так. Я не буду делать, что прям точь-точь, как у него. Ну, будет красиво, я вам отвечаю просто. Что я хочу сделать? Это понятно. Я надеюсь. Печка. И вот это. Оп, вот так вот. Это у нас будет, получается, вот так, чтобы место сэкономить будет
под кровать. Кстати, да, у нас тут кроватка будет. И угадайте, какого она цвета будет. Ну, это понятно, да? Да, я тоже так думаю, это ж понятно. Гляньте, яка ж красота, почему-то она бахнула. Гляньте, реально. Ну что ж ты так орешь, я не пойму, брат. Хлеб, я не люблю хлеб. Кто любит хлеб, кто не любит хлеб, то есть респект вам. Растепка марстепка. Я не хочу спать, но пришлось. Эй, не, такое не получится. Ладно, ставим обычный поль. Я так хотел это сделать, но не могу. Ладно, оставлю обычный поль. Ненавижу его, я его ненавижу. И что-то там, фу, блин, я испугался, что я какую-то вещь убрал. Полезно. Но все равно я поставлю сюда вот это. Что-то она бахнулась, я не пойму. На. Оп, оп. Слушайте, на них прыгать можно еще. Кто там открывает дверь, закрывает дверь? Жаль, что нема тут сундуков покрашенных. Ага, подождите, вроде есть не сундуки, но есть шаркеры. Да, шаркеры. И я возьму тоже фиолетовые. Особенно они открываются. Гляньте, яка ж красота. А вот туда бы я телек поставил. Реально прикольно. Нет, я туда не буду телек ставить. А я бы поставил. А тут нет похожего чего-то на телек. Но я реально хочу что-то почитать. Ух ты, я знаю, что я туда поставлю. Я поставлю туда картину. Ух ты ж, какая красота, реально на телек похоже. Так. И, конечно, самое главное это вот это. Это самое главное просто. Ставим мы его вот так. Красиво, так как... Вот. Что я сделал? Ненавижу себя. Я обожаю себя. Так, мы берем вот это. Потом мы берем вот это. Кстати, смотрите. Тут они... Это шо? Отошли. Ну, а как она на мне смотреться будет? Никак. Реально никак. Прикольно. Никак не Прикольно. Могу без ноуса этого. Ни капельки. Мне нужен вот это. И... А можно что в руку взять? Смотрите, получается. Экипировать. И экипировать. Ланция кишпрас. Господи, мама мия. Я с ума сейчас сойду. Я могу вот так вот. Я только что за глаза... Господи, я только что глаза закрыл. Что было? Мне так стрёмно стало, реально. Кто там ко мне в гости? Не заходите, я тут занят. Не идет. А это... Ух ты. Это вот сюда. Оп.
Офигенно, гляньте, какой у меня матч. Ну, не у меня. Я хочу себе этот дом. Реально, я хочу себе этот дом. Очень хочу. Я хочу. Ну, нельзя. Взяли. Скажите, сильно очень мало... Ой, сильно очень много места. Хотел сказать мало. Сильно очень много места. А ну, так. Ага. Угу. Оп. А теперь смотрите, какая красота у нас получилась. Берем карту и... Вся карта нашей деревни. Офигеть. И мы, ну, не наша, а его деревня. И мы просто ставим ее туда. И смотрите, какая красота. Анти, я даже вижу, где наши карты находятся. Лантик, это прикольно, реально. Это очень прикольно. Это очень реально прикольно. Ну все, в принципе, мне эта карта больше не нужна. Это ему нужна. А мне не нужна. Зато он теперь будет знать всю карту и его деревни. Ну смотрите, тут мы сделали... Знаете, чего тут не хватает? Конечно же, знаменитой головы. Господи, тушу. Это что? Ну как, я вам? Да, я бабулечка. Я бабуля, туру-ду-ду, я бабуля, туру-ду-ду. Это кто? Это зомби? Почему здесь все так... Мама мия. Что ж вы из меня сделали? Я какой-то страх. Уф. Я знаю один лайфхак, смотрите. Это мне не надо. Нет, моя голова. Не надо, голова моя. У меня голову украли. Рычаг мой где? Ищем. Ой, я нажал. Почему рычаг? Подожди. Подожди. Ну, все правильно написал. Господи, да я сам найду слышь ты, барабойка ты. Барабойка швайная. Берем палочку, значит. И знаешь, что еще? Никогда не узнаешь. Знаешь что? Ближник. Реально прикольно. Тарат. Ту-ду-ду. Тара-да-ду-ду-ду-ду-да-да. А теперь смотрите, прикол. Смотрите. Оп. А теперь смотрите. О, ланцы. Ты чё кусайся, мужик. А ну давай, голову мою съешь, давай. Раз, два, три. Ай, больно, голова моя. А ну еще раз. Оп, все схомячил. Подождите. Смотрите на мой инвентарь, видите? Голова не шевелится. Я нажимаю кнопку, и она тут шевелится, и она тут... А ну, она здесь шевелится? Мне вообще жесткая игра какая-то. Игра просто копается. Реально, я не пойму, как это работает. И здесь она работает. Чего просто, как эта игра.
пойму даже, что это. Слышь ты. Вот это я поставил его. А я просто, смотрите, могу поставить в любую... подождите. А если вот так вот? Ну, опа. Да, не, а это почему-то с открытым штом. А, все перестало. Короче, мы тут играем уже полчаса, наверное, спать уже пора. А, не пора. Ну, слушайте, знаешь, чего здесь не хватает? Потом он сам поиграет умеет. Знаете, вот напишите в комментариях, чего тут не хватает. Знаете, чего тут не хватает? Тут не хватает. Я не знаю, если я найду ее, то вам скажу. А где оно? Или где оно? Или что это вообще такое, я сам не знаю. А где вообще... подождите минуточку. Господи. А хотя бы... Сейчас, подождите. Вот, хотя бы это. Подождите, как может быть. Тут внимание, не понял, что произошло. Мам, что произошло? Кто знает эту музыку? Наверное, вы его уже знаете. Бабулечка, Алютечка, бабка Алечка моя полюбила хулигана. Хулиган это я. Ля-ля-ля-ля. Зачем мне так много кожуров? Да все, мне больше не надо. Во. Фу, вот оно. Ну, ты чё, борзый? Ну что, последний штик это ковёр. Да, ковёр. И, в принципе, на улице там диафан. Я просто лег случайно на кровать, потому что бомбическая. Опа. Сейчас ковер вот такой постелим вот так. Слушайте, а так прятки можно играть. Реально, пришел к вам Веруха, вы спрятались. Херак и... Опа. В смысле? Я в руку это могу взять. Не надо. Я сказал, не надо. Я хочу вот так вот. И я хочу, и мой друг хочет, понял? Ну так не откроется, ладно. Это чтоб ножка холодно не было. А теперь просто самое последнее, что я хочу сегодня сделать. Это, конечно же, на головой у меня лампочки, масляные лампочки, фонарики под глазиком моих. Прикол. Ну, походу. Фонарики, блесточки, моралики. Чё, господи, ну почему? У меня все ломается. Просто все наперекосяк идет. Я ненавижу Майнкрафт, потому что у меня все наперекосяк. Короче, я сейчас сделаю все по-новому. У меня хотя бы бронька осталась, слава богу. Что бы я делал без нее? Это и вот что тут еще есть, господи. Спокойно.
Ого, сколько я так уже дерева выкинул, спасибо. Да я другу так поставил. Это что? Это уже не современно, вот современно. Современность убивает. Давайте вот так вот. И сразу вот так вот. Оп. И сразу на низ идем. Давайте вот так. Не надо мне, я не хочу ее одевать. Сними с меня ее. Экипировать. Тебя сейчас нафиг прибьют и Майнкрафт хренов. Я тебя ненавижу, реально. Это уже не Майнкрафт, это фигня. Реально, ты фигня. Господи. Я скажу другу, что он на новую версию пришел. Я такое ему больше не буду ремонты делать. И как говорится, получилось у нас ёлы-калпалы, получилась у нас вот такая красотища. Фиолетовые окошки. Это, короче. Кстати, у меня появился еще Facebook, так что... Ой, какой Facebook, господи, какой я ненормальный. У меня уже язык заплетается. От этого я так устала, реально. А знаете, сколько сейчас время? А вот столько. 7:18. Я сейчас строю своему... Ау! Я сейчас строю своему другу дом. Ну, как строить? А как я это не увидел? Просто было конец. Ну, как говорить... вот. У меня появилась своя телега. Ой, как хорошо водить. Появилась своя телега. Там, где вы можете разговаривать со мной. Ссылку я оставлю в описании. Заходите, разговаривайте. И там я засниму реакцию моего друга. Так что всем пока. С вами снова был Саша Крафт. Я даже вот так сейчас делаю. Оп. С вами был Саша Крафт. И вы, наверное, замечаете, что на моем видео конец, когда я вот так просто поднимаю этот. И у меня вот такая штука, да? Потому что у меня сейчас проблемы с с нормальной камерой, и я не могу ее настроить. Так что, кто есть в комментариях, напишите, кто уже разбирается в камерах, поможете мне. Я буду нормально снимать. Так что, всем пока. Я был с вами рад видеться. И всем чао, бамбони!